Так, ребят, вот такой сюжет как бы. Машинка Renault Logan. Приехал. Он хозяин там что-то кричит. Говорит, что-то справа гудит, ребят, посмотрите. Вот хочу вам просто так показать наглядно. Как вы думаете, что у него тут гудит, блядь? Это пиздец просто. Это просто? Это просто пиздец. Все затянуто, это просто... Вы слышите, да? Его там просто нет. Это просто пиздец. Всем хорошей дороги.